Файн. Начинаем. На новую карту хватает. Давайте. Давайте просто так пока что. Так. О, ты жестко. Как забыл. 14 тысяч. Я помню. Минус косточки. Поедет. А еще это мелочь. Это нажал. Рекама. Долбая свои камы. О, это больно. Не так можно. Нет, он опять сюда попал. Нет. Ловушка. Иди сюда, давай. На. Помню свои действия. 4. Как он называется? О. О. Получается. Будет бесконечно. Будет вот. Повезло. Интересно, реально будет? Давайте больше 14. Наберу, я нажму на паузу. Хочу, когда закончится. Дыщ. О, это же. Прям бесконечно. Конечно, мало набирает. Хотя бы сколько. Ладно, это, конечно, быстро. Все, хочу рекламу опять. Минус этой игры, то очень-очень много рекламы. Это больно. О, пошел. Безнадежно. Давай, катись. Не катись. Ну еще, давай. Опа. Минус спина. И штуку попал. Тысяч. Не надо. Почему? Давай двигается. Нет. Не могу вам крыть, потому что сестра сейчас спит. Почти 10 часов. Без... Нет, не сюда, нет. Ловушка. Голова моя полетела. Нет, мне больше нравится вот это. Да. Вот это по... минус башка. А бы еще это выбрать. Если смотреть больше видео, види. Полетела. Все. Ну, 1300 легко.
набирается. О, 5 попал. Помню, когда это был последний раз, то очень. Почему он вроде подкрыть? Нет? Я не понимаю, почему ночью против. 20 тысяч. Новый менеджер. Затиться интересно. Ух ты! Ученка будет попал. Давай, катись. Не покатись. Это не двинется даже. Нет. Нет, получился. О, это больно. Полетела. Я не полетела. Надо тоже штуку поставить. Тут какую штуку. Давайте поставим вот эту. Поставить. Вот сюда поставим. Что он будет делать? Там шаг происходит щит. Птица. Вот. Фью. Попал в новую степень. Она полоса. Ночи там. Строишь. Просто сквозь ночь пошел. О, между ног там плиты. Не надо, что как-то не очень. Человек может. Не хватает. 15 тысяч, самый дешевый. Какой-то. Сколько их тут? Она буду. О, сейчас пойти фиг знает куда. Куда он полетел? 17 тысяч. Фиг знает куда пойти. Дайте на один накупим. Ба. Нифига. Я сейчас завидел. Подождите, видимо. Я скачал эту карту. Не страшно. Пил. Скачал за экраном. На один раз. Сколько тут пил. О, не застрял. Все, накопим на нее. Вот сам. Хотя бы вам самый вот последний. Что там будет? Все, тоже не. Так, давайте. Одна бабушка. Чего, давай, падай. Ну падай ты. Чуть-чуть. Да уж. Не ничего, вот у нас туман просто.
Здесь поставим вот такие штуки. Все, пойдем. О, ух ты. Она жалко, чтобы быстрее двигались. Попробуем велосипед. Что мы тут поедем? Велосипед застрял. Одно колесо крутится так. А жаль, на рейке нельзя пустить. Все. Иди, в другое место попал. О, тобой. Бью. Бах. 14 тысяч, нормально. Хорошо попасть. Вперед. Ух ты ж это. Вот это жестко было. 3000. 32 тысячи. Это жестко было. Сколько сегодня? 7 тысяч, не на Там уже и мотоцикл был. Сейчас не так это, конечно. Тогда доза. Надо поменять. О, спасибо, велосипед нам помог. О, прям попала. Я должен бесконечно спеть. Сейчас. Так, слабенько поедем. Может быть, поедем. Нет, не туда. Нет. Еще это не включится. Совсем сидит. О, поедем. Мы едем, что ты светишь? Поедем, ничего не знаю. Так, поехали. Почти впил. О, все, впил. Давай, ногой, ну потяни. Ба. А потом еще папу купить бы. Ладно. Ну, с косточка. Что сейчас было? Ты да еще моментально. Ну, побыстрее. Эх, да, спал. Ой, это больно. Это очень больно. Вот я же сказала. Потихоньку катимся, потихонечку приедем. Это... Ой, ага. Бедный. Это очень... у него шашалка. Вот 9000. А сейчас ему точно. Очень-очень. Позайка. Прыгнуть. Назад вернулся. 18 тысяч.
Такой маленький удар. Так это золотая жила. 200, 320 апостол. Это золотая жила. Я сейчас еще бомбу. Она точно там забыла. Бах. И спальню попасть туда. Да еще такой. Бах, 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 бах. Найс. Не, вообще их понабрать. Еще спально упасть. Вот это зона. Не получилось. Назад. Вот сейчас. Погоди. Извините, зашел. Это кот. Вот это я понимаю. Сейчас еще 1000 бить, да, это золотая жила. Вот так здесь говорю. Да. Не, ну конечно. А попадает туда? Да, туда, да. А, посчитайте. Вот. Сейчас. Ну, сделаем вот так. О. Бедный стик. Просто очень бедный человек. И просто нищий. Вот сейчас. Надо делать это. Бах. Бах. Вы видите вот эту цель? Сколько? 84 тысячи. 84 тысячи. 2000, да, и садня. Мотоцикл. Хочу вдохнуть. На собой дать. Баба. Полетел наверх. О. Снова назад. Ой, потом все. Еще голову поднимает. Радовый вот такой. Спортивный. Минус. Это подниму. О. Попробуем обычно. Что-то. Попробуем выйти. Что сказать? Давай, падай. Не туда. Хотел туда. Ну ладно. И бомба лучше. Бомба. Это бомба. И назад. Не, хотя, дайте, знаете, что? А вот это. Вот это в пол. Бах. Бах, бах, бах. Косточку минус. Нет. 2000, ну. Конечно, что было. Да, поскреп. Это да. Давай. Давай. Вот это.
74. Больше половины. О, вот так все. Это будет очень счастливо. И ноги только. Чем такие звуки странные? Нет, мне больше понравилось, когда нечто. Вот это было. Не долетел. Чуть-чуть повыше бы. А, кстати, сейчас отец может купить. Сапеньку. О, больно. Что спрятался, козел? Чего убежал? Это мой ребенок ждет. На, кота. А мы летим. Чудо и дальше. Через мотоцикл. И все. Сабенько. Знаете, что это? О, просто по частям сплющил. И опять сюда. Сейчас. Еще. Нет, что-то опять не было. Давайте попробуем с бомбочкой. Сейчас. Иди, не выйди. Нет, я в ловушечке. Все, что пишите. Сейчас иду. Я думаю, ты пиццу. Давайте вот эти поставим. Хоть что? Хоть что было. Нет. Сабинку. Не получилось. О, даем ее опять. Ловушечка. Ну это умница. 15 тысяч, ну это ничего. Сейчас уже. Хорошо было 84. Пополам. Еще. 15 тысяч. Ой, 15 тысяч. Да, все.
Не с меня играть еще. Нечестно. Ты спала. Здесь спал. Сейчас подсоединялся. Все. Это все. Идем. Получилось. Сейчас придется еще монтировать. Ну и завтра. Ба. Ну, а на этом все. С вами был Гаман. Всем пока.